Привет, народ! Решил я сегодня заняться задними стойками. Слышал я, что у многих они стучат, даже новые. А все дело в том, что вот здесь вот стоят бублики, которые не протягиваются. Сейчас я буду разбирать это все. А перед этим хотел рассказать из плохого, что случилось с моей машиной. Выезжал со двора, сломал бампер, разбил. Колесо провалилось в колею и бампером ударился об сугроб. Жалко, конечно, но это, наверное, можно будет отремонтировать как-нибудь. Из хорошего заварил защиту. Крепление у меня было отломано. Вам, наверное, не видно будет. Но из плохого отломалось второе крепление. Сейчас будем поднимать машину, снимать задние стойки. В чем смысл, зачем я разбирал стойки? Вот смотрите, есть такая деталь, задняя стойка, бублики. Ну, это в простонародье называются. Я не знаю, как на самом деле их зовут. Вот именно эти, они уже не заводские. Здесь вот есть резиновая такая прослойка. Вот это вот снизу находится, потом стакан, и сверху вот это вот одевается. И смысл в чем? Когда вы протягиваете гайку, то резинки неплотно прижимаются к себе, друг к другу, из-за вот этой вот втулки, потому что она выпирает. Даже видно то, что она прилично так выпирает и снизу, и сверху. И что с этим будем делать? Просто отпилим болгаркой немного. Вот так вот это теперь выглядит. Можно не отпиливать, можно подложить проставок, шайб, я не знаю. Прикупил я также специальный ключ, чтобы протягивать стойки, чтобы затянуть их до талого. Стоит он дороговато для такой маленькой штуковины. В районе 200 рублей, что ли. Выглядит он так. Вот это одевается сюда. А это внутрь. То есть вы вот этот вот шток держите вот этим ключом, а этим затягиваете. Ну и будем собирать обратно все. Теперь осталось протянуть только эти два болта.
Спасибо, что посмотрели мои махинации с машины до конца. Надеюсь, вам это понравилось. Ставьте лайки. Увидимся в следующем видео. Всем пока.